После разрядки. Некоторое время мы разряжали током он 30 А. недолго, но разряжали. В принципе, сейчас 10 А зарядки должно идти. Так же само можно крокодилами. Тут ток зарядки будет ампер 10 можно и крокодилами. Плюс-минус не путаем. Подключаем зарядное устройство. На яком шоп пишут, внизу смотрим. 14,6 вольт, ниже 10 А. Включаем. токовые клещи потому что он поначалу может давать 10 ампер а потом будет падать падать ток потому что будет заряжаться включаем зарядку пишу в заряд ток 9,6 ампер 9,5 ну практически 10 зарядное устройство. Можно 10, можно 5 ампер, можно даже 2 ампера, можно маленькое 2 амперное зарядное Сюда вставить, подключить. И 15 часов и зарядится цей аккумулятор полностью. За 15 часов 2 амперами. Ну, а вот этим зарядным сколько я сказал? 10 ампер, 30 ампер часов це, э, цей. 3 часа. 3 часа, 3 часа, буде заряжаться цей акумулятор. сейчас покажу как зарядить маленьким зарядным